Ну, если ваша ласка, то э, и поддерживаем канал, Бо, без вашей поддержки канал тоже не витримає. Здрасте. А ругаться начал, прям ругаться. Привет. Да нет, с девушкой разговаривал, угорали. С девушкой разговаривал, и что? Ну там девчонки угорали, мы поржали с ними там. А. Вам не, не нужно это знать. Да ладно, ладно, не такой уж я и старый. Прекратите мне. А это. Андрей, ничего не было плохого сказано. Хорошо. А вы откуда? Здравствуйте. Меня Сергей зовут. Вас как? Степан Андреевич. Степан Андреевич, вы с какого города? Белгород. А вы откуда? Ну, я же вас первый спросил, парни. Мы с сегодня. Так мы сос... В смысле сегодня? Вы что, перекати поле, что ли? Может, будем завтра с этого, в Донецку. Может, в Луганску. Может, с Мариуполю. Вы что, ну, как Бы вы... уже... вы что военное, что ли? Нет, да вы что. Родители там стройка мойка там. А понимаю понимаю. А кстати говоря, вот как наши местные власти они помогают вот в подобной работе? Нет. Сами, да? Не знаем. Мы память в Сами, да? Конечно. Но с местными властями не входили в так сказать контракты и все такое? Не-не-не, нам бы дали бы три ядерные боеголовки. Очень смешно. И что, по Донецку? Не, первая в Автоваз. В Автоваз? Главное, чтобы там эти все миллиарды по в одном месте. Там просто место, там просто место проклятое. Да-да-да. Еще как? Родом откуда? Владивостока. Ух, ни хрена себе вас поносило по стране. Теперь понимаете, что вы да? Понимаю. Морская пехота. Жены приехали, сидим, отдыхаем в Ростове. Морпехи. Не, не хуже. Пехота. Настолько секретный ВФК, что сами ни порчу, не про что не понимаем. Понимаю. Насколько отпустили? Ну, пока на 15. Когда назад? Ветеранский. Когда назад? Еще дней 10 есть. Я в Белгороде, пацаны, сижу в бан... господи банкомате, точно что. То что. Банкомате сижу на бумажной работе юридической. Так что если есть, так сказать, какие-то вопросы, спрашивайте. А есть проблемы, приезжайте. А есть проблемы, приезжайте. Да не у нас одна проблема. Когда мы домой попадем уже. А это я, пацаны, не знаю. Это ах, какой человек, который с автоваза налоги собирает. Вот он знает. Тот точно знает. Белгороде бываем другой раз, или честно. Губкина один городской военкомат. Подполковник Бондаренко Степан Андреевич. Заходите. У меня тоже фамилия Бондаренко. Да ты что, Сергей Сергеевич? Серьезно? Бля, клянусь. Не, ну так это не удивительно. На Дальнем Востоке, Ой. на Дальнем же Востоке э, много ж, э, переселяли еще царские времена. Здесь там Полтавск. А вот дело, царские. Полтавская. Меня, наш, наш, род немцы. Я бы не так скажу, никому не в обиду. Полта... Не, ну так а что, мои, мои же тоже с Полтавской области. А Полтавская, Черниковская область, все же Может, мои тоже с Полтавкой. Иметь фамилию Бондаренко это все равно, что во всей остальной России иметь фамилию Иванов. Да, да, у меня в части 4 Бондаренки, ни один нет, друг другу не родственники ну. ну так я же об этом и говорю. Я же об этом и говорю. Так что, если На есть, есть я же говорю, если есть какие-то вопросы, там по административной части, по выплатам, еще что-нибудь. Ну, по выплатам. Не, не, у нас все нормально в этом плане, нормально, начальство, нормальное командование. Да, тут Нам... я же хотел сказать, тут много от командира зависит, конечно, от вашего. А, ага. Ну мы как бы на Рэй разговариваем, все это двигаемся, там, что там туда-сюда. А что, дайте твой номер, может, дай бог, встретимся, будем в вашем районе. Не, я не дам, хотите вы свой оставьте. Городской могу дать свой номер. Вы ну, запишите мой, мало ли что там, ну, скучно будет, позвоните, просто в видео поговорим, что кого. Я городской могу написать, смотри. Да нет, давайте я вам свой продиктую. Ну давай, давай.

Ай, У Бандеров, наверное, это футболки Мустанга нету там. Ну, не знаю, не знаю. Не знаю, честно. Еще пока ни одного бандеровца не видел. Не, да мы честно ездим, мы в Брянск к вам ездим, там, ну, свои задачи там, свои выполняем. ну, Брянск это Но, же... Ну, водителя, ничего скрывать не будем, мы обычные контрабасы водили. Брянск это же не к нам. Ну, мимо вас едем мимо, мимо, нас едете, мимо нас едете, это да, это есть. Ну, смотри, Губкина один, на КПП спросишь Бондаренко Степан Андреевича. Давай. Не вопрос. Скучно будет набирать еще. что? Побол... Вот, как говорят, эти с той стороны побалакаем. Ты что, украинский язык знаешь? Это, кстати, интересно. А я уже два года в чатрулетке литринов. Ну, ты хорошо знаешь украинский язык? Ну, так уже понимаю. Прапор знаю, что я это такое. нихуя не наш прапор. Наш. Это не ваш прапорщик, да? Да-да-да. Я да, да. по, могу по, поразмовлять по, по их неукраинский. По по, понимать я тоже понимаю. Я всю жизнь бел Белгород... Понимаю, Понимаешь, что я понимаю ну, да. украинский язык. А вот говорить. Когда в, окро, в окоп запрыгиваешь, когда кричит, что ты робишь там хлопецну. Ну, сразу нет, они нет, говорят, То, шо с война, ну давай, погнали свой, побалакаем. Не, не годится, не годится. Я знаю, как они говорят, ты неправильно говоришь. Мне надо, чтобы кто-то. Не, когда, когда там мне... очередная очередь в ПК. Мать, мне надо, мне надо, чтобы хорошо говорил. Понимаешь? Мне надо человек, который хорошо говорит. А с нет, до... таких у нас нет. От а донецких mm -hmm. какие-то доверия к ним не очень. Честно. У нас есть, знаете, какие созвания минимум-майор, которые реально размовляют их мову. Uh -huh. Я понял. Ну, Но те, кто постарше. Такого себе взять, надо очень большие связи, чтобы о нас вам забрали. Те, кто постарше. Понятно. А Донецк к ним доверие же ноль. Донецкие, Луганские, Луганский, потому что ты его возьмешь, а он будет все туда сливать. У mm -hmm. меня есть. Начальник непосредственный, который майор сейчас, и он со Львова, и он чересчур за Россию. И... Но еще советский. И он балакает еще по их нему да? ебать, дремать, в смысле. И он не в Донецка, ни хера. А он у тебя и в Челпе. Да, у меня в части. Давно служит. А как-то с ним можно связаться. Да, уже лет 15, уже 20. Ну, тут давно уже, да? Блин. Да, ну офицер ну, ладно. уже. Старый офицер такой. Ну, Будет желание, напишите мне там, что WhatsApp, что WhatsApp у меня все есть. Но мне нужны, поговорим. мне нужны люди, которые. Ладно, на глаз, могу даже встретиться, там приехать в Белгород, мне не проблема, с Ростова приехать. Там, как бы... Ну ладно, по телефону наберу, поговорим обязательно. Мне нужен человек, который, Всего... который не понимает. Я сам понимать, я сам понимаю, хорошо? Мне нужен человек, который хорошо говорит. Понимаешь. Ладно. Да, он мне очень большую, большое дал этот разговор и с ней. Я с ним общался, и он угу, очень понимает. Ну, ну, ну. Ладно, Давайте, SAS, ладно, SAS. до встречи. Давайте. Увидимся обязательно. Будет тебе СС. Обязательно увидимся. Телефон уже записали, да? Для СБУ. Поїхали далі.